red horses we ride. We don't know where's the end of our trip, our glorious journey. We are attracted by the magic of spirit and light, hearing sounds of cosmic euphony. На алом коне бесконечность ушел, никогда не познавший отчаяния. Завороженный святом, он вечно живет там, где сущего суть. И молчание